Слава Ісусу Христу! У посланні апостола Павла до Римлян, 5 розділ, 8 вірш, написано: а Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками. У нас сьогодні нова передача, нова Гостя. Варто послухати! Я з великим задоволенням хочу представити нашу гостю поруч зі мною, наша гостя з прекрасного чудового міста міста Одеси Енгельман Тетяна Всеволодівна. Вона народилася в одному з сіл німецької колонії в Одеській області і зараз проживає в будинку інвалідів. Також вона дуже любить Бога. В неї є прекрасне свідчення про Його милість і Його любов. І наша тема Бог любить тебе. Вітаю вас, Тетяна Всеволодівна. Дуже приємно вас бачити в нас у студії. В той час, коли всі їдуть в Одесу, ви приїхали до нас. І ви, мабуть, в перший раз. Пан області, в Панофранкьевской области, в Голочине. Какое ваше впечатление от нашего края? Мне очень понравился Борштин. Я видела, правда, не очень много, но то, что я видела, мне очень понравилось. И очень понравилось то, что люди очень приветливые, какие-то радостные, не так, как у нас в Одессе. Ну, кажется, что в Одессе, наверное, все радеют, потому что там и дни и Всякі гуморини і так далі. Ну, зараз, як кажуть, ми хочемо говорити на нашу тему, говорити про Бога. Яке було ваше життя до того, як ви пізнали Божу любов? Родителі мої були алкоголіками, дуже любили пити. і з самого маленького дідства. У нас все время стояла бочка с брагой, с которой гонят самогонку, и мы дети, У нас было довольно много, восемь человек, и мы могли спокойно подходить и пить с этой бочки. Брага была сладкая, и все время ее пили как газировку. Вот такая была моя жизнь. Все и в ваши семьи? Ну, не все. Моя сім'я була особистостю, напевно. Коли ви вперше почули про Божу любов, як ви зреагували на Божі слова, Божий заклик? Коли мені було 12 років, у мого батька на почві п'янки дуже часто була біла гарячка. И однажды ночью я проснулась от того, что услышала такой шорох над собой. А я открыла глаза и увидела, что надо мной летит топор. Я выбежала на улицу, это была зима, это было холодно. Простояла там всю ночь. На следующий день пошла в школу, и где-то за день до этого мы договорились в школе с классом, что мы сорвем урок одному учителю. Мы сорвали этот урок, но так как я была старостой, меня вызвали в учительскую. И там в учительской я потеряла сознание. Я пришла в сознание через несколько суток в реанимации. И в это время ко мне пришла мама. Мама была подвыпившая, и она сказала такие слова. Ты будешь коллега, ты будешь обузой для нас, ты будешь нуждаться в чужой помощи. Такая ты нам просто не нужна, ты будешь обузой. Эти слова остались в моем сердце. Когда пришел врач в палату, я попросила, он мне объяснил, что это за заболевание. Мне поставили заболевание рассеянный склероз. И врач объяснил постепенно, что да, когда будет болезнь прогрессировать, я потеряю зрение, я стану лежачей. То есть я буду зависеть от других людей. Тогда в моем сердце просто появилась такая огромная пустота что я буду обуза для своих родителей. Я выписалась из больницы и пошла, как обычно, в школу. В школе стала замечать, что учителя меня жалеют, что если я не выучивала урок, мне ставили или тройку, или четверку. Если я баловалась, когда я баловалась, то ничего не писали в дневник, хотя до этого был дневник красный. Это за пятибальную систему? А, да, то... это пятибальная система. И наступило то время, что для того, чтобы доказать и в деревне людям, своим соседям и себе, что я что-то могу, что я не хочу быть зависимой от других. Я такая же, как и все, я пошла заниматься спортом. Стала заниматься тяжелой атлетикой, поднимать штанги. Стала изучать различные виды борьбы, карате, дзюдо. Все виды борьбы, которые я слышала, они все были моими. Только для того, чтобы защищать себя, чтобы доказать, что я что-то могу. Ну, штану ну, сколько вы могли поднять килограмм? 300 килограмм. 300. Да. И поднимала их совершенно спокойно. Вначале был такой момент, что как мне казалось, когда на меня кто-то смотрит не так, или с или когда меня кто-то просто жалел, я могла подойти, и так, как учили, когда занималась борьбой, чтобы враг твой ну, не знал, чего ожидать от тебя. Я подходила с улыбкой и била людей. Люди не знали, чего от меня ожидать. Почему вы это делали? Это была жесточность вашего сердца? э, людям? какая причина? Это, во-первых, это была замкнутость, то, что я знала, что мне все время родители говорили, ты будешь для нас обузой, я не хотела быть никому обузой. И когда меня стали жалеть, я это очень не любила. У меня появилась злость на всех, что я не такая, как все. Вначале как бы я занималась спортом, чтобы защищать себя. То есть можно было, если кто-то не так посмотрел или что-то не так сделал, но с жалости ко мне я просто молча подходила била человека. Потом просто в моем сердце появилась огромная злость. И я уже начала бить людей из-за того, что мне это нравилось. Бить избивать людей, что меня стали бояться в селе, потом в районе. Люди шли ко мне дружить, как мне казалось, но шли только из-за того, чтобы не быть битыми. Но все это время в сердце была такая боль, такая пустота. И однажды, придя домой, просто решила, зачем так жить? Зачем ждать, что когда ты будешь зависим от других? Я не хочу такой жизни. Я просто взяла, вскрыла себе вены. В это время, когда я вскрыла себе вены, по улице проходила одна из моих сверстниц, и она мне сказала вот такие слова. «Слушай, Танька, там на соседней улице какой-то дядька говорит о каком-то Боге. Для меня это было что-то новое. И мне появились такие мысли. Ну, пойду, напоследок облуплю кого-то. А потом можно умирать. Все равно кровь все вытечет. С этим я и пошла. И когда я подошла уже к этому человеку, который говорил, действительно, о любви Бога, этот мужчина, он... Сейчас дорогой для меня друг. И он, когда меня увидел, он как бы вначале снял себе рубашку, порвал ее, подошел ко мне и просто перевязал мою рану. И перевязал со словами, Бог тебя очень любит. Для меня это было большое открытие, что кому-то моя жизнь не безразлична, кому-то не все равно, что... Вот сейчас я умру, что я когда-то буду там лежать с такой болезнью, кому-то это очень дорого. Вот тогда я первый раз услышала о Боге. И, насколько я знаю, этот человек назывался вашим батьком, так? да? Да. Он в лекарне сказал, что я ее батько, хотя на самом деле так. так не было, но он вас принял как родную людину. Так. И как вы приняли Иисуса Христа? Как э, ведбусься, ведблосься навернение до Бога? Вот после того, что я этот раз первый раз услышала у Боге, о, о любви Божьей, у меня появилось уже желание жить, у меня появилась мечта, мне я очень мечтала быть врачом, чтобы вылечить, выучиться и вылечивать те болезни от которых люди становятся коллегами, чтобы не было коллег. Uh -huh. Выучившись на медсестру, я работала в больнице. И однажды просто на моей смене пришла молодежь из церкви перед Рождеством и пели колядки «Христос народился». И почему-то среди этих колядок они спели один в псалом одну песню, которая мне очень понравилась. И я подошла к молодежи, чтобы они записали эту песню. Но мне молодежь сказали такие слова. Ты приходи к нам в церковь. У нас эту песню очень часто поют. И... Только для того, чтобы услышать эту песню, я пошла в церковь. Но произошло чудо. Я пришла в церковь, а эту песню перестали петь. Я не давала покоя тем братьям молодым и сестричкам, которые приходили ко мне на работу. Вы меня обманули. Вы специально меня затянули сюда. И эти же ребята, эти сестрички, они мне говорили, мы не понимаем, почему. Но перестали просто петь эту песню. Я приходила на каждое служение, приходила на спевку хора, даже приходила на детские служения. Но эту песню просто перестали петь. И так продолжалось полгода однажды уже собираясь на очередное служение, на очередное собрание, я первый раз обратилась к Богу. Первый раз обратилась к Богу со словами, что Бог, если ты есть, так как я это слышу каждый раз. Если ты отвечаешь на молитвы, так как я это слышу каждый раз, то пусть я приду сегодня в церковь, и споют эту песню, из-за которой я хожу уже в течение полугода. И опять же пришла в церковь, и опять же произошло чудо. Я пришла, и когда я зашла в дом молитвы, то пели припев этой песни, из-за которой я ходила все время. Тогда, в это время, меня как Бог на своих крыльях просто поднял и поставил на колени. Тогда я приняла Бога в свое сердце, тогда я раскаялась в своей разбойной жизни, просто приняла Иисуса Христа как своего Спасителя. Что изменилось в вашем жизни? Чи дальше люди плакали от вас? Какое-то время еще, да, плакали. Какое-то время я еще продолжала заниматься спортом, но потом Господь показал, что это не его, это не его методы, чтобы драться, чтобы силой приводить людей ко Христу. Не его методы разнимать драки и самой быть участником драк. Господь просто показал, что это не его методы. На сегодняшний день Господь дал мне нести служение. Когда я покаялась, когда я приняла Бога в свое сердце, у нас у церкви была такая группа молодежи, которые молились о своем будущем. Сестрички молились о том, Господи, дай мужа. Ребята, братья молились, Господи, дай жену. А у меня был хороший опыт мои родителей. Я стояла, молилась, Господи, я не хочу мужа. Но я хочу много детей. Прошло какое-то время, и Господь ответил на мою молитву. Все-таки болезнь стала прогрессировать, как врачи прогнозировали. И меня совершенно парализованные привезли в дом инвалидов. Там Господь показал, что это те дети, которых я просила. на сегодняшний день таких детей очень много. Даже на сегодняшний день Господь дал мне нести служение молитвенное, это всемирное молитвенное служение. И также телефон доверия. Отже, хто хоче, хто бажає зателефонувати Тічані, на цей телефон довіря тому що вона несе молитовне служіння, буде багато церков молитися. І незалежно від, від вашої проблеми, від вашого віросповідання, конфесії, Тетяна вислухає вас. І вона, і інші люди, віруючі люди, будуть молитися. Будь ласка, записуйте цей номер телефону 097 35 37 047. Ще раз.

0638 093 74 50 638. Трошки по-іншому я це говорив ці телефони, але думаю, що хто бажав, він міг записати. Зрештою, ви можете зателефонувати на мій номер телефону. Він вислідиться в кінці передачі, і ви обов'язково одержите номер телефону до сестри Тетяни. Я щиро дякую вам, Таня, за те, що ви завітали в Нашу студію приїхали в наш край, нехай Господь Бог благословить вас, ваше служіння. І також хочу сказати, що Тетяна недавно мала операцію на головний мозок, так, і в неї був ракова опухоль, так? так. І Лікарі обіцяли небагато. Очень багато. Обіцяли, що мені може віднятися одна сторона или то, що я можу бути лежачим. Прогнози врачей були дуже неутішительні. Через два місяці я вже стала. І могли навіть приїхати сюди до нас. Так. Дякую вам, нехай Господь благословить Одесу, Одеську область, нехай Господь благословить Івано-Франківську область, нехай Господь благословить всю нашу Україну. І весь народ Божий по всьому світу. Ми закінчуємо нашу передачу. Я хочу сказати: пам'ятайте, Бог любить вас, але Він не любить ваших гріхів. Тому, Слово Боже, говорить, щоб ми покаялися в своїх гріхах. Бог нам наказує, щоб кожен де б він не жив, він каявся перед своїм Господом у своїх провинах. Кайтеся і любіть Господа всім своїм розумом, всім своїм серцем, усією своєю волею. Хай Господь вас благословить рясно и щедро. До встречи. С Богом.